Видеоролик создан специально для сайта fb.ru. Когда Валентина отпускала своего мужа Александра на заработки, то даже предположить не могла, что не увидит его ближайшие 22 года. Сейчас, когда бывший неверный супруг нашелся, женщина не горит желанием с ним встречаться. Это и неудивительно, ведь за долгие годы он не только ни разу не вышел на связь, не переслал ни копейки, зато успел обзавестись новой семьей. Александр родился в Черниговской области, но позже вместе с семьей переехал в село Ива, Дубнинского района Ровенской области, Украина. Его папа был диаконом церкви, мать работала продавщицей в местном магазине. Валентина же родилась и выросла в селе Ива. Вместе с Сашей они учились в одном классе, но в школьные годы как-то не обращали друг на друга внимания. Роман закрутился позже, когда парень вернулся из армии. Вскоре Валя и Саша сыграли свадьбу. В 1992 году на свет появился сын Сережа. Это было очень непростое время, когда многие люди остались без работы и без средств к существованию. Села приходили в упадок, нужно было как-то выкручиваться в лихие 90-е. И вот тогда, чтобы поправить материальное положение, Валя и Саша решили отправиться на заработки за границу. Выбор пал на Польшу, ведь именно в эту страну уже не раз ездили их односельчане. Интересно, что первой на разведку отправилась именно Валентина. Саша осталась дома присматривать за сыном. Валя не гнушилась никакой работы, лишь бы заработать лишнюю копеечку. И гвозди фасовала, и овощи собирала, и квартиру убирала. Позже к женщине примкнул и Александр. Сын Сережа в это время оставался с бабушкой и дедушкой. И вот однажды во время работы за границей Валя узнала, что беременна во второй раз. О новости она сообщила супругу. Тот вроде бы обрадовался и сказал, что ей необходимо возвращаться домой, ведь в ее положении тяжелые работы запрещены. Валя согласилась. Муж отвез ее в Варшаву на вокзал, посадил на поезд, помахал рукой. Это был последний раз, когда Валя видела своего супруга. Конец ноября 1997 года. Женщина вспоминает, как они с сыном Сережей встречали поезда, ожидая, что сейчас вот-вот появится Александр. Зима, снег, холод. Валя беременная с большим животом стоит на перроне, прижимая маленького Сережей. Сын спрашивал, а где же папа? Валя обещала, что следующий поезд обязательно привезет отца, но увы. Потом женщина поняла, что ждать бессмысленно. У Сережи на нервной почве начались проблемы со здоровьем. Валя с мамой вынуждены были продать все ценные вещи из дома, чтобы купить лекарства. А тут еще свекровь донимала вопросами. Куда ты дела моего сына? Откуда ж Вале было знать? Ее и саму мучила мысль, за что же так жестоко с ней обошелся супруг. В роддоме женщина лежала впроголодь. Денег катастрофически не хватало. От мужа не было известий. Вскоре на свет появился второй сын Максим. По всей видимости, пережитый Валей стресс отрицательным образом отразился на здоровье малыша. Он родился с психическим расстройством. Валя жила, да и живет по сей день, в одном доме с соседями. Она занимает одну комнату. И вот после рождения Максима однажды соседка постучала в стену и сообщила Вале, что ей кто-то звонит. Своего телефона у женщины тогда не было. Она прибежала, взяла трубку, на том конце провода услышала мужской голос. «Как поживаешь?» – поинтересовался собеседник. Валя услышала знакомые нотки и поняла, что это звонит Саша. «Прекрасно. Ты же обещал приехать», – сказала женщина. «Я не приеду», – ответил супруг. «Тогда больше не звони». В сердцах выпалила Валя и бросила трубку. После этого единственного разговора Валентина больше ни разу не общалась, и тем более не встречалась с Александром. Женщина признается, что при желании она могла бы найти супруга, поскольку приблизительно знала его местонахождение. Однако обида не позволяла этого сделать. Валя решила начать жизнь с чистого листа. Первым делом она подала на развод, мотивируя свое решение тем, что не знает, где находится ее супруг. Естественно, суд был на ее стороне. Мама Александра, Надежда, признала сына без вести пропавшим. После этого ей и Валентине стали привозить на опознание фотографии неизвестных трупов. Валя признается, что они до сих пор приходят к ней в страшных снах. Валентина вскоре во второй раз вышла замуж. Родила еще одного сына, Дмитрия. Правда, семейная жизнь не заладилась. Женщина признается, что испытания, посланные ей судьбой, закалили ее характер. Она привыкла все тащить на собственных плечах. Ей сложно быть хрупкой, беспомощной, а мужчинам больше импонируют беззащитные и слабые женщины. Плюс ко всему, из-за пережитого стресса у Вали также начались проблемы со здоровьем. Огромными усилиями ей удалось справиться с онкологическим заболеванием. Сыну Сереже уже 27 лет. Вот как он выглядит сейчас. Сама Валя по-прежнему живет в своем родном селе. Материальное положение оставляет желать лучшего. Женщина старается не думать о больших долгах и надеяться на то, что когда-нибудь жизнь наладится. Валя больше всего мечтает о том, чтобы вместе с сыновьями выбраться из нищеты. Она готова переехать в любой город, в любое село, где найдется для нее и сыновей работа. Когда журналисты поинтересовались у женщины, хочет ли она повидаться с неверным мужем, который бросил ее на 22 года, Валя пожала плечами. Конечно, он не горит особым желанием пообщаться, все зависит от его состояния. Если он адекватный, тогда бы я рассказала о том, что пережила. Если нет, тогда нет смысла и общаться. Можно ли ждать от него материальной помощи, я не уверена, размышляет женщина. Конечно, весть о том, что Александр нашелся спустя десятилетия, всколыхнула все село. Правда, уже мало кто помнит, как вообще выглядит этот мужчина. Тем не менее, всем известна судьба Вали, и односельчане искренне сочувствуют женщине. Эта история наделала немало шума в средствах массовой информации. Мать Александра, Надежда, живет в Ровно. Все эти годы она не находила себе места, думая о том, что же случилось с ее сыном. С ужасом она просматривала фото, которые привозили сотрудники правоохранительных
правоохранительных органов на опознание и искренне радовалась, когда среди них не видела Саши. Наверняка именно она больше всего ждет встречи со своей кровиночкой. А как ты оцениваешь поступок Александра? Делись своим ответом в комментариях, подписывайся на канал и ставь лайк под этим видео. Видеоролик создан специально для сайта fb.ru.